зевать и быть начеку! Не зря это остров погибших кораблей. Здесь и бухта, и город погибших кораблей. Вы слышали? А ну не зевать! Вообще-то пираты-мастера придумывать прозвища. Но вот на название мест у них фантазии не хватает. Да. Был у меня один старый матрос, у него не было обеих рук. И глаз выколот. И как вы его звали? Джонни.